Всех приветствую на канале Magic Margot. Сегодня в этом видео мы с вами посмотрим мужчину по судьбе. Кто же он такой, знакомы ли вы, как он выглядит, что у него сейчас в жизни происходит и что препятствует вашей встрече на данный момент. Я хочу, чтобы вы расслабились, выбросили все мысли из головы, и я посмотрю вашу сигнификацию, чтобы вы понимали, откликается вам расклад или нет. Так, давайте смотреть, кто пришел к нам на расклад сегодня. Так, карта сила. Десятка жезлов. У меня сразу старший первый аркан и еще один старший аркан — Луна. Смотрите, какая у вас мощная энергетика, как я вижу вашу личность. А здесь, скорее всего, у вас очень крепкое и здоровое тело. Либо же вы сами по себе очень выносливая, прям вот здоровая, да. Есть, знаете, такое обаяние, вот, да, называют это таким вот притяжением каким-то неземным. Вот что-то такое у вас есть неземное, то есть какое-то вы имеете, знаете, вот такую манкость природную по силе. Здесь, может быть, кто-то занимается в спортзале, может быть, кто-то занимается также практиками там, духовными, может быть, вы это каким-то образом совмещаете, там йога, походы, просто спорт, или дома занимаетесь, растяжку делаете, ну что-то вот такое. У вас, не знаю, может быть, кто-то астрологией увлекается, или вы там что-то про себя знаете, здесь сильная Луна. Сильно Луна — это эмоции, наше подсознание, это стихия воды, да, то есть вы здесь сила и Луна, да, то есть вы здесь умеете как бы управлять своими эмоциями, умеете их не показывать. Вот, то есть если вам плохо, да, возможно, вы настолько как-то держитесь так чинно, благородно, что никто вообще в жизни не подумает, что у вас что-то происходит, да. И здесь еще могут у кого-то проигрываться магические способности, сновидения вещи, интуиция. То есть вот эти вот все такие, знаете, какие-то немножко ведьминские качества проигрываются. А что сейчас у вас на душе происходит? Какая-то тяжесть, какую-то ответственность вы на себя взяли. Может быть, вас тяготит то, что происходит на данный момент в вашей жизни. Да? То есть есть какой-то момент напряжения. Женщинам вообще нельзя напрягаться, поэтому давайте сегодня разбираться, в чем причина вашего напряжения. Да? Неужели это из-за того, что рядом какой-то не тот мужчина, или из-за того, что вообще рядом нет мужчины? Да, вот такие вот у нас сегодня дамочки на раскладе. Если вам откликается информация, оставайтесь. Давайте смотреть. Давайте смотреть. Мужчина по судьбе ваш, вот тот самый, который, насколько он от вас далеко находится? Где вообще сейчас находится ваш мужчина по судьбе? Может быть, он уже рядышком где-то. Давайте смотреть. Где находится мужчина по судьбе? Колесо. Колесо фортуны. Действительно, судьбоносный мужчина. Какие-то будут скоро резкие перемены в вашей жизни. Двойка мечей. Угу. Но вы, возможно, знаете, как я вижу? Я вижу, смотрите, интересно, какое сочетание. Колесо, двойка мечей и мир. Где-то рядом мужчина, где-то рядом. Возможно, вы виделись, возможно, вы знакомы, возможно, в скором времени он вам или напишет, или какое-то будет общение, переписка. Знаете, как либо вы пересекались, либо вы еще не знакомы, но скоро знакомство произойдет. У кого-то оно произойдет по интернету, да, тоже может так проиграться. Кто-то поедет в путешествие, может быть, за границу где-то, либо за пределами вашего города родного. То есть здесь будут какие-то очень резкие перемены в вашей жизни. Может быть, будет вынужденное путешествие, поездка, да, но вы как будто бы еще находитесь на этапе, вот не вижу, не верю, как будто бы со мной этого произойти не может. Вот закрыто от этого и все, как будто закрыты. То есть что-то, как будто вам, знаете, не знаю, не верится, что ли, не дается информация о том, что такое может случиться. Но, извините меня, колесо фортуны и карта мир, здесь с ними вообще никак не поспоришь. Да, то есть где-то он уже совсем близко. Причем, вот как чувствуется, он тоже ищет женщину,
тоже ищет вот роднульку, да, свою. И, знаете, вот ваши намерения, они как-то сходятся. Вот такое вот у меня идет ощущение. Давайте вообще смотреть, что сейчас в вашей жизни личной происходит. Что у вас сейчас происходит? Ага, 5 жезлов. В какой-то вы ситуации, либо есть у вас рыцарь кубков. Знаете, может быть, есть вокруг вас ухажер, но как будто бы не то, и вы знаете, что ваш человек где-то рядышком находится, где-то рядышком. То есть, возможно, даже вот эта 5 жезлов как проигрывается, что хочется общения, хочется взаимодействия, но вы понимаете, что это не тот человек. Из-за этого чувствуете диссонанс. Может так проигрываться. Но здесь я вижу ваша вот это вот ваша зацепка, да, ваше знакомство, оно произойдет вообще резко, случайно, как будто бы на голову свалится. Да, и здесь будет очень такое мощное слияние, смешение энергий. Давайте смотреть, что сейчас у мужчины происходит, что сейчас происходит у мужчины по судьбе, который вам по судьбе. Вот же он, пожалуйста, король кубков. Здесь такой человек, очень хозяйственный, трудолюбивый, добрый, благородный, открытый. Может быть, знаете, работает в какой-то помогающей профессии, он может быть и врачом, он может быть и психологом, и практиком, он может, вот не знаю, любая профессия, которая бы могла, да, вот людям оказывать помощь. Здесь мужчина с каким-то творческим мышлением, может быть, у него есть хобби, может быть, он любит кататься на лодке, на яхте, на сноуборде, на, знаете, вот эти вот вейкборды, есть любые виды спорта. Угу. И знаете, как будто бы в нем есть то, что вас, не знаю, как-то распакует, что ли. То есть вы через него раскроете свою силу внутреннюю, вот энергетическую силу. То есть как будто бы вы даже физически сильнее станете, когда его встретите. Угу. Так, а что у него в жизни сейчас происходит? У него происходит какой-то процесс трансформации, исцеления, гармонизации энергии. То есть он выходит, да, на какой-то новый уровень. Ух ты, здесь у него прорабатывается теневая часть. То есть у него какие-то глобальные перемены в жизни происходят. Глобальные перемены, которые его готовят к встрече с вами. Давайте смотреть, где вы его встретите. Ой, карты чуть не упали. Где вы встретите мужчину по судьбе. Угу. 4 мечей. Угу. Король пентаклей. Знаете, как будто бы вам ничего особенного делать не нужно для того, чтобы его встретить. Нужно лишь отдохнуть хорошенечко. Хорошенечко отдохнуть, набраться сил, наполниться, да. И вот ваш король, причем, да, вот я вам описала вашего мужчину по судьбе, при том, что он такой, знаете, будет, он будет очень трепетно относиться к вашим чувствам, он будет очень добрый, понимающий, но при всем при этом у него, как бы закрыта и проработана материальная база. Тут человек, да, духовный, но у него с материей все хорошо. Он понимает, для чего, да, что для чего нужно, в чем его путь, куда он идет. Он еще и других может повести за собой. Да? И вам, прежде чем встретить этого мужчину, нужно как будто бы вот осознать все то, что происходит в вашей жизни, какие-то хвосты позакрывать, убрать людей, которые из вас тянут энергию, да, в том числе мужчины. Вот есть, которые прицепились, да, вы понимаете, что это не те, да, и они вами кормятся. Вот здесь надо позакрывать все хвосты, отдохнуть хорошенечко, наполниться. И смотрите, здесь встреча будет на каком-то празднестве, либо свадьба, либо день рождения, юбилей,
Это может быть какой-то пикник, совместная практика, танцы. Вот любое место, где собираются люди. Но по большей части это какой-то праздник. Может быть семейный, день рождения, свадьбы, крестины, там какие-нибудь гендер-пати, что угодно. Вот какой-то праздник, да, и там будет эта вот встреча такая судьбоносная, глаза в глаза. И вы вот друг друга узнаете сразу. То есть это будет такое узнавание душ. Узнавание душ. Угу. Давайте смотреть, а что вам нужно еще сейчас вот, да, вот, в своей жизни поправить, что нужно осознать, чтобы войти, да, в эту встречу такой наполненной, готовой. Угу. Карта Солнца. Ай. Здесь про любовь к себе, здесь про самоценность, здесь про закрытие вот прошлого. У меня постоянно идет фраза «закрытие прошлого». Закрытие обид прошлых, разочарований, горести. Здесь полное вот переписывание сценария будущих отношений. Смотрите, вот здесь на изображении девушка босиком по земле гуляет. Здесь еще про заземление. То есть важно заземлиться, соединиться с энергией Земли. Для женщины энергия Земли – это вообще главенствующая сила, которая ее стабилизирует, гармонизирует. У меня получается, в папке практики, да, в плейлисте практики есть практика заземления. Вот после этого расклада заходите и слушайте, делайте практику заземления. Она максимально легкая для восприятия. Вот. Там, получается, в видео может выскакивать реклама, вы просто громко не делайте, не пугайтесь. Если выскакивает реклама, то вы просто пропускаете эту рекламу, ничего страшного, и продолжаете делать практику. Вот, практика заземления вас очень хорошо стабилизирует, выгрузит, вот как-то гармонично вас сделает. Так, что еще вам нужно? Так, король жезлов. Угу. Угу. Здесь можно, знаете, как проиграться. Вот есть в женской сути такая черта, как бы проигрывать мужскую роль. Ну, с мужской энергетикой жить. Ну, потому что очень много могло в жизни такого тяжелого происходить, когда нужно было быть сильной. Здесь вам нужно своего внутреннего мужчину, да, как бы положить спать и разбудить свою внутреннюю женщину. Внутренний мужчина вам нужен для того, чтобы вы там шли на работу, зарабатывали деньги, да, где-то там свои личные границы отставили. А вот на встрече с будущим мужчиной вам нужно включать женскую энергию, женскую суть. Угу. Здесь какое-то закрытие, знаете, закрытие вот старых связей, обид, долгов. Ну, как будто бы нужно подчистить все для того, чтобы новое пришло в вашу жизнь. И здесь еще, смотрите, энергия самодостаточности. То есть вы должны входить в отношения, потому что вы целостная, наполненная. То есть вы из наполненности входите в отношения не для того, чтобы закрыть внутреннюю дыру, а для того, чтобы своим изобилием поделиться с другим, да, чтобы было изобилие плюс изобилие. То есть здесь важно не ставить мужчину, да, на первое место и жить ради него, а важно еще дело, которым вы занимаетесь, которое вас зажигает. Неважно, какое дело. Это может быть и бизнес, это может быть и печь пироги, что угодно, то, что вам приносит удовольствие. Да. Да, ну близко уже. Давайте посмотрим вообще, когда это примерно будет, когда вы встретите мужчину. Примерная дата. Так, рыцарь пентаклей. Ну, чуть-чуть подождать нужно будет, не прям так быстро. У кого-то проиграется 2 дня, у кого-то проиграется 2 недели, а у кого-то и 2 месяца. Да? То есть в течение вот этого времени мужчина будет встречен, как говорится. Давайте я посмотрю заключительный совет для вас. Какой совет вам дадут карты? Карта Иерофант. Обращайтесь к высшим силам. Если вам чего-то не хватает в жизни, если вам нужна поддержка сверху всегда придет. Будьте верны себе, любите себя, любите свою душу и с любовью в сердце обращайтесь к высшим силам. Вам всегда помогут, вас всегда поддержат. Вы не одна, вы опутаны вселенским сознанием, которое вас любит, холит и лелеет и желает вам только всего самого лучшего.
Вот такой у нас замечательный расклад получился. Была рада для вас его провести. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, у меня каждый день выходит новые видео. И пока-пока!